Однажды Бог решил распределить землю между народами, чтобы каждый знал свою родину и заботился о своем Отечестве. Ангелы оповестили людей о намерении Бога. В назначенный день пришли к нему народы, и указал Господь, где кому жить на земле. Лишь на следующий день с опозданием явился к Всевышнему Абхаз. Я Константин Анатольевич Ченгелия, по профессии композитор, народный артист. И занимаюсь пропагандой музыки. Музыка – это верный спутник человека. Всю жизнь музыка сопровождает человека. С самых рождения, с одного рождения он «мяу» говорит. Это музыка. И когда умирает, тоже он вопли издает. Все равно музыка. И нет такого человека, чтобы мог обойтись без музыки. Давай. Закончил музыкальное училище, потом консерваторию. И после этого я работаю в области культуры на всяких должностях. И во многих местах я создал коллективы. Вот когда мне было 8 лет, был такой очень энтузиаст по культуре Иван Иснатович Кортуа, тоже народный артист Абхазии. Он искал вундеркиндов, можно сказать. И я в числе их попал. И он, значит, вытянул меня сюда, в Сухум, в интернат музыкальный. Я в этом интернате музыкальном учился до 1941 года. Война началась, нам сказали, до особого распоряжения вы не возвращаетесь. Учился в селении, 7 классов закончил. Но я думаю, я уже грамотный, для чего дальше учиться. И я, значит, попросил в колхозе, чтобы пасти коз. 300 коз у нас в колхозе было. И я, значит, был пастухом. А там пастухи тоже со мной, которые были, они любили петь. Я тоже все время вместе пели. А наши козы слушали, наши зрители. А козы, они очень чуткие, все слышат. У них абсолютный слух. И вот, значит, первыми были моими зрителями козы.
Иван Иснатович Кортуа задумал в 1948 году организовать хор долгожителей. И ему удалось. Вначале было у него 8 человек, а потом до 20, до 30, до 40, так все. И с 48 по 69 декабрь месяц он руководил. В 1969 году Иван Иснатович Кортуа скоропостижно скончался. Первый раз я с ними в Москву вышел на «Карусель», передача «Карусель». И мы в Москве им очень понравились. Ну, просто всегда вокруг нас лелеяли. Вот. Людям дали по 3 минуты, по 3,5, а нам 7 минут дали. 7 минут и петь, и танцевать, сколько хочешь успеешь. И вот, значит, мы очень радостными вернулись. А потом мне москвичи сказали, что есть возможность участвовать на международном конкурсе в Венгрии. А твои старцы смогут так далеко поехать? Я дал согласие. В 1971 году мы им дали название этого ансамбля «Этнографический ансамбль долгожителей Нарта». Ну, нарты – это, как считается, как происхождение абхазов. Ну, были герои такие. Это самое такое приятное слово для абхазов, если ты скажешь, ты нартовец. И вот мы, значит, должны были поехать в Венгрию. И я этих 12 подыскал, чтобы всем вместе было 1000 лет. Мы с этими старичками здесь нас обули, одели, деньги на дорогу дали, все. Ну, такой закон был. До границы с Венгрией мы свои деньги платим, а у них они все платят. С нами руководила Кира Вениаминовна Анинкова. И был режиссер специальный. Она мне сказала на пресс-конференции: ты там похожий какой-нибудь номер дай, основное не показывай. А режиссер говорит, надо наоборот все самое лучшее показать, потому что все члены жюри здесь находятся, говорит, если ты барахло покажешь, у них мнение уже плохое создастся. Ну, я послушал, конечно, режиссера, и мы дали от и до. И один венгерец русский язык знал, он говорит, золотой павлин будет ваш. Я говорю, откуда ты знаешь? Я вижу, говорит. Вот. И так и получилось. Мы 4 дня тренировались на камеру, и потом на 5-й день уже выступаем. Выступаем, мои старички пить перестали, 3-4 дня ни грамму не пьем. А вот перед выходом я им по 2 стакана вина дал, потому что это настроение поднимает, все это. Там 5 минут надо было выступать. Перед выходом я говорю, ну все, что я мог, все сделал с вами, а теперь я вас передаю лично Богу. Молитесь все. И ой, дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Все приготовились. Я говорю, выходите. И как пошли с танцами, с песнями. И все венгерцы, это было в Секеш-Вехер-Варе, городок такой есть в Венгрии. Они начали танцевать, и венгерцы все встали
и кричали «Арани Пава! Арани Пава!» У них это золотой павлин, мол, это им, их. Ну, мы откуда знаем, нам дадут или нет. Мы закончили, у каждый имел свою комнату. Мы туда пошли, каждый старик переживает, с ума сходит. Мне тогда было 44 года. И вот, значит, я вижу, как переживает. И вдруг Анненкова, наша руководитель, как бешеная бежит к нам. Что случилось? Мы завоевали, говорит, золотой павлин. Ну, я ее так обнял, что так никогда никого не обнимал в жизни от радости. И старики тоже хотят обнять. Ну, отняли у меня. И вот, значит, потом один русский с нами находился. Ну, что вы ждете? Давай мы его будем подкидывать. Меня начали старики вместе с ними подкидывать, мол, с победой поздравляют. И я приказы сдал до утра пьянствовать, потому что мы дело закончили. И потом, когда мы оттуда ехали, в Москве уже нас встречали как победителей. Показывали наш павлин, и этот павлин нам дали сюда. Человек стоял перед Богом, озаренный светом Всевышнего. «Я абхаз», — смущенно сказал опоздавший, «и пришел по твоей воле получить землю. Но земли я раздал вчера. Что же ты вчера не явился?» — спросил Господь. «Я не мог прийти, у меня был гость, и я не мог его бросить», — признался абхаз. Господа растрогал поступок человека, ведь он сам заповедовал встречать гостя как Бога, а следовательно, абхаз поступил по завету Божьему. «Ты равен своему поступку», — сказал Бог. «И хотя я уже раздал все земли, но за твой поступок подарю тебе райский кусочек, который приберег для себя. Вот тебе замечательная страна между горами и морем. Назови ее своим именем, живи в ней и защищай ее. И покуда будет жить на земле хотя бы один абхаз, Абхазия будет принадлежать ему». Передаем экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на 5 танках, вертолете с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. С утра 14 августа под полный контроль грузинских бойцов взят Гальский район. Бойцы стремительно продвигаются к столице республики Абхазия Сухуми. В заложники взят глава администрации Ачева района Михаил Гургулья. Но во время войны
я занимался, опять-таки подбадривал наших воинов. А в 1941 году, когда война началась, Великая Отечественная война, вторая, тогда мне было 11 лет. Я учился в школе, и нас это выставляли, у нас части стояли. Мы перед ними давали концерты маленькими. И они очень радовались, нас благодарили, целовали нас. И это все на всю жизнь запомнилось. И теперь, когда вот эта война началась, наш первый президент выступил по телевидению. В этой войне все, говорит, должны, говорит, участвовать. Кто что может. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому ее гражданину, какой бы он национальности ни был, встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. А я подумал, мне 62 года. Я бандита поймать и привезти не смогу. Я должен, как тогда в детстве, пел солдатам нашим, вот, бравым. Вот так, значит, здесь тоже начну. Я к нему прямо пошел, к первому президенту. Я говорю: Владислав Григорьевич, я хочу создать ансамбль. Вот, как вы на это смотрите? Вот как раз вот это, говорит, для поднятия духа очень хорошо, говорит. Начинай, где хочешь, я тебе помогу. Однажды фронтовичка, девушка, перед нами идет на позицию, где мы должны концерт дать. А она говорит: давайте ползком идите. Она сама стоит, идет так, стоя. А я говорю: а почему ты стоя идешь, а она заставляешь ползком? Да мы уже привыкли, говорит. Такая она, а потом стала героем нашей войны. Война без музыки это не бывает. В Великой Отечественной войне около 7 тысяч музыкантов только погибло. Вот. А почему они погибли? Потому что это надо было. Они же делали все. И мы во время войны дали 102 концерта. У меня в коллективе было 25 человек. Мы нашли свое место во время войны. И за данные нам концерты, ну там мы в сопровождении, на позиции выйти тоже не так легко. Это в кино легко, но на самом деле, когда взрываются, трудно. Поэтому, значит, после войны, в 1994 году, мне удостоили лауреат премии имени Гулия, государственный лауреат премии имени Гулия. Вот. Вот у меня медаль вот эта вот здесь находится. Ну вот так, музыка это все. Музыка это все. Будьте здоровы. Всех вам благ желаю. Чтобы вы стреляли только в мишень или только там, когда родится сын у кого-то, у друзей, в честь сына стреляют у нас в Абхазии, чтобы вот это вы стреляли. А так, чтобы в человека никогда не пришлось стрелять. Но если придется, опять, значит, победу вам желаю. Будьте здоровы. Молодцы, дай Боже здоровья. Все. Абхазы говорят, основа долголетия – это здоровье, а основа здоровья – спокойствие.
Спокойный не нарушает своего тела страстной любовью, неукротимой ненавистью или ненасытным желанием. Он не подрывает корни своего здоровья радостью и печалью, тоской и страхом, но, избегая всего лишнего, никогда не отказывается от того, что ему действительно доставляет удовольствие, не нарушая гармонии. Музыка – это верный спутник человека. Ну вот так, музыка – это все. Музыка – это все. Жить долго, ну, с хорошим настроением навсегда. Свое настроение ты должен подогревать, правильно? И никогда не должен думать о смерти. Смерть это сама подойдет, это уже никаких воздействий. А ты не должен думать, ты должен жить и планы свои выполнять, какие перед собой ставишь. Вот это называется настоящее.